Здравствуйте, ребята! Сегодня мы с вами будем читать норвежскую народную сказку про троллей. Норвегия – это прекрасная северная страна с величественной природой, озерами, водопадами, фьордами, морскими заливами с очень-очень крутыми берегами. А еще в Норвегии есть настоящие дремучие леса. Именно там, в лесу, и случилось настоящее происшествие. Норвежская народная сказка о том, как в Хедалском лесу пареньки троллей повстречали. На одном маленьком хуторе Бого жили двое бедняков. Детей у них было много, и двоим сыновьям, что постарше, приходилось ходить по деревням и просить милостыню. Поэтому знали они все тропинки в округе и в особенности самую короткую дорогу в соседнюю долину Хедал. И вот однажды собрались ребята туда. Они прослышали, что соколиные ловчие построили себе избушку у горы Мэла. Захотелось паренькам пойти на птиц, да на охоту посмотреть, и отправились они короткой дорогой через большие болота. Дело было поздней осенью. Скот уже согнали в долину, и на горных пастбищах никого не осталось. Некому было попроситься на ночлег, да и хлеба попросить тоже было не у кого. И пришлось им всю дорогу до соседней долины идти, не останавливаясь. Тропка, протоптанная пастухами, была едва заметна, и когда стемнело, парнишки сбились с дороги и избушки сокольников не нашли. Не успели они глазом моргнуть, как очутились в глухом лесу, в самой чаще. Тут-то и поняли ребята, что заблудились. Тогда они нарубили еловых веток, построили из них шалаш и разожгли огонь. Хорошо, что еще с собой топорик из дома прихватили. Братья нарвали вереска, мха и соорудили себе постель. Только легли и собрались спать, как услышали, что кто-то громко сопит и фыркает неподалеку. Ребята прислушались и стали гадать, кто бы это мог быть. В лесу много всякого зверья водится, а может, это и сам лесной тролль пожаловал. Вдруг кто-то засопел еще громче и сказал: «Фу, человечьим духом пахнет, давненько к нам крещеный люд не заглядывал». Раздались тяжелые шаги, земля задрожала. Тут ребята и поняли, что это тролли. «Господи, помилуй, что же теперь делать?» – воскликнул младший братишка. «Стань вон там, под сосной, и жди. Как только они подойдут поближе, хватай мешки и беги, что есть мочи, а я возьму наш топорик», – ответил старший. И в тот же миг братья увидели троллей. Тролли были такими громадными, что доставали головой до верхушек сосен, но у них на троих был всего-навсего один глаз, которым они пользовались по очереди. На лбу у каждого была вмятина. Тролли вкладывали туда глаз и поворачивали его рукой в разные стороны. Глаз был у того, кто шел впереди, а остальные шли следом и держались за переднего тролля. «Давай!» – шепнул старший брат. «Да смотри, не убегай далеко, а я подберусь сзади. Глаз-то у них высоко, они меня не заметят». Младший бросился на утек, а тролли за ним. В это время старший брат подкрался сзади и изо всех сил ударил последнего тролля топориком по ноге. Тот как завопит, тролль, бежавший первым, вздрогнул и выронил глаз, а парнишка тут как тут подхватил его. Глаз был больше, чем 2 глиняных плошки, сложенных вместе, и сверкал так, что стоило взглянуть сквозь него, и казалось, что светло, как и днем, хотя ночь была темной, хоть глаз выколи. Когда тролли поняли, что это мальчишка ударил одного из них, и что глаз у него, они принялись грозить ему всякими ужасами, если он тотчас же не вернет им глаз. «Еще чего, буду я бояться каких-то троллей и их угроз», – ответил им паренек. «Теперь у меня одного 3 глаза, а у вас 3 ни одного, и к тому же 2 придется нести 3-го».
«Если ты сейчас же не отдашь нам глаз, мы превратим тебя в камень!» – закричали тролли. Но парнишка и не думал торопиться. «Не боюсь я ни угроз, ни колдовства!» – воскликнул он. «А если вы не оставите нас в покое, то я пройдусь топором по всем троим, и вам придется ползти домой на четвереньках, как беспомощным козявкам!» Услышав такое, тролли испугались и решили договориться по-хорошему. Они стали упрашивать паренька отдать им глаз и сулить столько золота и серебра, сколько он сможет унести. Паренек согласился, но плату потребовал вперед. «Пусть один из вас пойдет и принесет столько золота и серебра, сколько хватило бы, чтобы наполнить доверху наши с братом мешки, да еще 2 тугих лука в придачу. Тогда и получите свой глаз, а пока пусть он побудет у меня». Тролли заплакали, запричитали, мол, без глаза они не смогут найти дорогу домой, но потом сдались и стали звать троллиху, что была в их доме за хозяйку. Уж они звали, и, наконец, старуха откликнулась с одной из горных вершин далеко на севере. Тролли крикнули ей, чтобы она поспешила к ним с 2 луками и с 2 ведрами золота и серебра. И не успели они оглянуться, как троллиха была тут, как тут. Узнав, что случилось, она тоже принялась было грозить ребятишкам, но тролли были так напуганы, что один шепнул ей на ухо: «Остерегайся этого коротышку, как бы он и твой глаз тоже не отнял». Со страха троллиха побросала золото, серебро и луки на землю, схватила в охапку всех троллей и бросилась наутек. С тех пор больше никто не слышал, чтобы тролли бродили по Хидалскому лесу и пугали добрых людей. И ребятишки в этой местности спали спокойно и никого не боялись. И вам, дорогие мои, спокойных снов, приятных сновидений, хорошего отдыха.